В Санкт-Петербурге машина сбила 4 человек на пешеходном переходе. Трудно поверить, что после вот такой аварии кто-то вообще останется жив. К счастью, обошлось без погибших. Тем не менее, одна женщина сейчас находится в больнице в тяжелом состоянии. Остальные 3, включая ребенка, получили не столь серьезные травмы. В ГУВД Петербурга сообщили, что сам водитель задержан. А ДТП произошло, когда он уезжал от полицейских на стоянке у одного из гипермаркетов. Этот мужчина попытался что-то украсть из автомобиля.